Добрый день, уважаемые родители, добрый день, уважаемые ребята. Меня зовут Тимирьянова Лилия Николаевна, я являюсь доцентом кафедры общей педагогической психологии Башкирского государственного педагогического университета имени Муфтахиддина Акмуллы. В век стремительно развивающихся технологий есть вещи, которые остаются неизменными, и самое главное– это стремление человека познать себя, свою сущность через призму взаимоотношений. Профессия психолог помогает разобраться и понять многие психические механизмы, особенности поведения, взглянуть на себя и других как в чем-то схожих, так и уникальных. Сегодня мы с вами поговорим о том, что же за такая профессия психолог. Для понимания того, знают ли наши ребята, кто такой психолог, мы провели небольшое исследование. Мы обратились к ребятам от 17 до 19 лет и задали несколько вопросов. Первый вопрос звучал так: кто такой психолог? И здесь мнения ребят разделились на две группы. 77% ребят ответили, что это человек, который занимается консультацией людей, которые испытывают проблемы, переживают сложности, стресс, и это те люди, которые помогают другим людям. 23% ребят ответили, что это ученый, который разбирается в поведенческих шаблонах людей, понимает законы работы психики и эмоций человека и может использовать эти знания во благо. То есть это человек, который исследует другого человека. Таким образом, мы можем с вами сказать, что действительно профессия психолога, она делится на два компонента. Это психолог-исследователь, и такие специалисты работают в научных институтах, работают преподавателями психологии. И вторая группа – это психолог-практик. Это те люди, которые работают в различных сферах деятельности. Основная задача психолога – это оказание психологической помощи в решении различных проблем, таких как стресс, конфликты, сложная жизненная ситуация. Второй вопрос, с которым мы обратились к ребятам: знают ли они, где работают психологи? И ответы получились у нас следующие. Часть ребят, а именно 85%, ответили, что это образовательные учреждения. 38% отметили, что это здравоохранение. 31% отметили, что это частная практика, и 15% ребят отметили, что это структуры МЧС. Действительно, мы можем сказать с вами, уважаемые родители и ребята, что психолог работает практически во всех сферах жизнедеятельности человека. Так, организационный психолог работает, например, в консалтинговых фирмах, с организациями и предприятиями, консультирует персонал и руководителя по вопросам психологии управления, маркетинга, рекламы. Клинический психолог работает в больницах, клиниках, санаториях, для специальных психологических центрах, проводит психологическую реабилитацию после стрессов и психологических травм. Юридический психолог работает в специальных лабораториях судебно-психологической экспертизы, в органах правопорядка или консалтинговых фирмах, определяет особенности криминальной психологии. Психолог в образовании работает в детских садах, общеобразовательных школах, гимназиях и лицеях. Знания психологии и инструментов психологического воздействия востребованы в юриспруденции, масс-медиа, рекламе, политической психологии. Психолог может вести как частную консультативную практику, также и заниматься наукой. Третий вопрос, с которым мы обратились к ребятам, это в каких ситуациях обращаются к психологу. И посмотрите, пожалуйста, на слайде, как распределились ответы. 23% ребят отметили, что к психологу обращаются с проблемами взаимопониманий. 15% ребят отметили, что это стрессовые ситуации. 23% отметили, что это самооценка и комплексы. И 23% отметили, что это проблемы в учебе и работе. 15% ребят отметили, что это кризисные ситуации. Действительно, все, что отметили ребята, это является верными ответами. Но также хотелось бы остановиться на тех проблемах, с которыми чаще всего обращаются к психологу. И это, первая проблема – это конфликты.
Конечно, наверное, нет такой семьи, где не происходят конфликты. Но если конфликты очень частые и ссоры каждый день мы можем наблюдать, то, наверное, есть необходимость обратиться к специалисту. Вторая причина, с которой чаще всего обращаются к психологу, это длительное снижение настроения. То есть когда человек не способен радоваться, когда у него преобладает упадническое настроение, когда высокий уровень раздражительности. Действительно, если эти процессы очень длительные, то тогда обращаются к психологу. Также к психологу обращаются, если наблюдаются отклонения в поведении. То есть, например, ребенок не хочет ходить в школу, проявляется воровство, склонность к насилию, жажда опасности. С этими проблемами также психолог работает. Можно сказать, уважаемые ребята и родители, что востребованность психологов в России растет с каждым годом. Проблемы во взаимоотношениях со второй половинкой, трудности подросткового возраста, сезонные депрессии. И на сегодняшний день люди поняли, что, наверное, решать эти проблемы в одиночку или с помощью близких не всегда получается. Поэтому есть необходимость обращения к специалистам, именно к психологу. Психологи помогают обрести гармонию, лучше понять близкого человека, быстро находить выход из непредвиденной ситуации. Следующий вопрос, с которым мы обратились к нашим ребятам, это вопрос, чем же занимается психолог, то есть какие направления деятельности он реализует в своей работе. И ответы получились следующие. Часть ребят отметили, что психолог диагностирует, часть ребят отметили, что психолог консультирует, и третья группа ребят отметили, что психолог беседует. Действительно, ребята совершенно верно отметили все эти направления, но у психолога больший арсенал рабочих функций. Да? Посмотрите, пожалуйста, тоже на слайд. И, в принципе, его направление работы зависит от тех отраслей, где он себя реализует. Так, например, в организации это подбор кадров с учетом результатов оценки личных качеств, то есть это диагностика. Это помощь новым сотрудникам в период адаптации, это сопровождение. Это проведение различных тренингов в период адаптации и в период работы команды. В школе психологи диагностируют различные трудности в обучении, выстраивают программы обучения индивидуальные, также помогают преодолеть сложные ситуации. Если мы говорим о судебном психологе, то такой психолог проводит диагностику эмоционального состояния потерпевшего, он определяет аспекты возрастной вменяемости, он составляет судебно-психологическую экспертизу и делает заключение. Спортивный психолог, он диагностирует различные закономерности психической деятельности человека в процессе спортивной тренировки, проводит тренинги на командообразование, а также сопровождает спортсмена в индивидуальной подготовке и на соревнованиях. То есть мы с вами можем сказать, что направление деятельности психолога зависит от того, в какой отрасли конкретно будет работать психолог. Но так или иначе, они связаны именно с диагностикой, с просвещением, они связаны с профилактикой, консультированием. И, конечно же, это коррекция и экспертиза. То есть это те основные виды деятельности психолога, которые реализуются практически во всех отраслях. Наверное, у вас закономерно возникает, уважаемые родители и ребята, вопрос, да, а где же мы можем получить эту профессию психолога? Здесь у меня будет однозначный ответ, конечно же, на факультете психологии Башкирского государственного педагогического университета имени Муфтахиддина Акмуллы. Факультет психологии реализует следующие программы. И вы сейчас видите эту программу, первую программу на слайде. Это программа «Психологическое консультирование и медиация в социальной сфере». Кем же смогут работать ребята после завершения данной программы? Они смогут работать педагогами, психологами в образовательных организациях, смогут работать психологами-консультантами, школьными психологами-медиаторами, школьными медиаторами, семейными медиаторами и, конечно, быть частно практикующими психологами. Второе направление, которое реализуется на факультете психологии, это социальная психология. И после
после завершения данной программы ребята смогут работать психологами-диагностами, психологами-консультантами, психологами-тренерами, психологами-экспертами, специалистами по подбору персонала, психологами-преподавателями и также быть частно практикующими психологами. Третья программа, которая реализуется на факультете психологии, это программа «Психология в управлении экономики». И здесь, после завершения данной программы, ребята смогут работать психологами в сфере управления персоналом, психологом в организационном консалтинге, преподавателем, руководителем психологических служб различных предприятий, фирм и корпораций, специалистами в кадровом консалтинге, практически психолог в сфере маркетинга, рекламы, связей с общественностью. И четвертая программа, которая реализуется на факультете психологии, это психолого-педагогическая коррекция и реабилитация лиц с девиантным поведением. И здесь ребята смогут работать инспекторами по защите прав молодежи, психологом, социальным работником, специалистом по делам несовершеннолетними, валиологом, семьеведом, тьютором и педагогом по коррекции или психокоррекции. Уважаемые ребята и родители, мы будем рады встрече с вами на нашем факультете психологии. Координаты факультета, телефоны и адрес факультета вы можете видеть на слайде. И в завершении нашей с вами сегодняшней встречи мне бы хотелось отметить, что профессия психолога – это очень благородная профессия. Она относится к помогающей группе профессий, именно группе профессий «человек-человек». Не зря психолога называют врачевателем человеческих душ. Благодарю за внимание. До новых встреч.